Группа компании «Домоте», строящая комбикормовый завод в Нижнем Ломове, закончила подземные работы. Сейчас активно ведется монтаж металлоконструкции предприятия. После установят голландское оборудование. Общая стоимость проекта составит около полутора миллиардов рублей. Сто процентов выполнены фундаменты значит, полностью комбикормового завода. Значит, производим металлоконструкции селажного склада, напольного склада. А комбикормового завода выполнена также значит коммуникация, значит, внутриплощадочные коммуникации выполнены. Полностью готовы к эксплуатации новая модульная котельная пара. Здесь хватит и на производство, и на отопление помещений. Новый комбикормовый завод объединит в себе два элеватора. Один из них по-прежнему работает. Строительство второго ведется в рамках проекта. Спуском этого предприятия мы полностью обеспечиваем кормами все наши производственные площадки и контролируем качество производимых кормов и качество производимого мяса. Мощности завода это 40 тонн кормов в час что позволяет закрыть полностью потребности в кормах а проекта на 60 тысяч тонн мяса в год. С увеличением производства мяса будут увеличиваться и мощности нового завода. Ввести его в эксплуатацию планируют в сентябре 2015 года. Зерно для новых кормов закупают уже сегодня. Милый Фимчева и Горошко, Вести Пенза, Нижний Ломов.